В отличие от известного президента, начальника штаба Академии по Чернобыль, Борис Тихий, незаметный дозиметрист одного из академических институтов, и вместе с другими дозиметристами по очереди отправляя их в штаб Чернобыль. Итак, дозиметрист. На шоссе, на магистрали, на площадке, возле стен, то ли в поле, то ли в зале, альфа, бета, гамма, эн. Шли на ощупь, без света через нервы, через страх. День, днем и ночью черный пепел у меня стучит в ушах. Меряй землю, меряй воду, меряй воздух, меряй свет. Чем ты дышишь? Где ты ходишь? То ли чисто, то ли нет. Танки, шмотки, человеки перемерены теперь. Даже просятся чучмеки, имена, имена помер. То ли грязно, то ли чисто, вдруг секунду погоди, впереди до триста, на три шага впереди. Каждый шаг моя забота. Минуты просчитал. Сколько можно для работы? На здоровье сколько взял. Пять минут, это немало, если платишь головой. Сто друзей перемелькал по неделе и домой. Только пленки на проявку, чем храбрее, тем чернее. И на память только справки, только справки про друзей. Мы все время отступали возле ядерных костров. Белой кровью выкупали искры наших орденов. Стали грудью мы под знаком исторической борьбы. Перед смертью станем раком откупаться от судьбы. Ну, а Плюта все-таки чудесная река. И на острове Чернобыле была брошена людьми ароматная ремонтная база речного флота. Вот же Рятуйте наши души. Надо сказать, что сидеть среди этих кораблей в поздних сумерках на безлюдном острове было своя брата. День уж чух. Зоря вечерня, косарь. Я Теплый дышу на глубоку, припять колесарь. Холодни далеко чути, двое не пускнули. Гей на быстром, єс на быстром капітан зазуля. Я славука, чути добре. Капітан. Не вога, грузу берег, сам не зрушу. Прошу допомоги. Нам з тобою капітане ділитись бідою. У мене капітан корма з водою наче в кригу повмерзали пліцями колеса, Женовити нам свого ту на крові плесень, насіяло на палубі чорного полину, Пропори прорвалу вітру, соперив машину. Наші долі, капітани, доля зв'язала. Прикували наші душі в рубці до штурба. Нам до віку не здолати сердечного боку. Перегукуємось, брати, мог такой. Эти корабли уплыли к тем же огненным островам, куда уплыл наш торговый флот, рыболовный флот, укрылец флот и многое другое. Кроме них из зоны был издан маленький субэтмос который жил тут с древнейших времен. Еще когда я работал там в школе в Томском лесу, то за один сезон дети принесли со своих полей и огородов один кремневый топор, один гранитный с маленького участка. Там до аварии до известно 30 археологических памятников. Усветлые энтузиасты при значительном участии единого Васильевны Костенко открыли еще 50 памятников истории. Охранная грамота на старое городище, которому более двух с половиной тысяч лет, времена Александра Македонского, планируется на выставке. жили потомки древлян, естественно, за Припятью Дверговичей, а кроме того, во времена Радзилиева и Собакевича, куда целыми селами переселяли, от Мазура до Куляков. Поэтому каждая деревня говорит на своем диалекте, говорила на своем диалекте. Кроме того, там жили хасиды. Династия чернобыльских Рабдинов славилась на всю Галицию, они писал Бабе. А осенью собирались свои съезды старейшины ордена нищих. они писал Толстовский. Ну и ночь наела. Отпивать мы решили покойника за завершенные рубли не в комарине и не в только в храме святого Ильи. За горелку кордоны проехали, шмак плутали по широких полях, только к ночи из знакали вехи, отзыскали в восьмых, для пригорка в вечном покое на погосте родзимые спят. Рыц могилу под старыми воинов Отослали двух крепких ребят. Рядом в церковь, и двери не закрыты Церковь под кукола сброшена вниз. Все разбито, и нам на паперце вороха пораненных лист. Лад воронин накинул на плечи, дочь металась, проплакав глаза. И все ставила, ставила свечи там, где были всегда образа. Мы прощаемся с добрым знакомым, отпевает спокойненько хор. Тут Серега стоял на доложил, что заслышал мотор. Мы разжаху, огни погасили, поховали со все по куткам, ходит с лихтары включили. Возь тут дарит по этим рукам. Не стерпел про пати. С алтаря загремел его глаз. Кара Божа проклятая тати, да обрушится тот с на вас. <coughs> Пали оба. Помилуй меня, Божия, лишь лихтарик светит на пол. Заодно мы отпели их тоже, прикопали на отход Боже. Ну, хватит с вас этой поэзии.